Все равно хочется спрогнозировать что-то хорошее на 25 год или же пожелать нашим зрителям. Наконец 25 года будет лучше, чем на его начало. Чем на но, но, но все еще не успеют привыкнуть к тому, что это лучше. Потому что э, в начале войны и в конце войны разные лучшие. От слова Мы, разные ключевые. Д, слово разное, ключевое. Слово разное ключевое это меняется наше представление. До конца 25 года мы лучшее будем представлять иначе. Сможем пожелать. Тем, пожелать кто сможем все что угодно. А давайте попробуем. Вот Чего? Кому? Нашим зрителям. Нашим зрителям? Нашим зрителям. А, готовьтесь к изменениям. Будьте динамичны в изменении прежде всего самих себя. что подлинные изменения это изменение самого себя. Кто не меняет самого себя, не приемлет ни любого изменения, поэтому изменения приходят. Проходит сквозь человека, который не хочет меняться, и заставляет либо умереть, либо впасть в депрессию, либо спиться, снаркотиться и так далее, и так далее. Или оказаться достойным этого изменения, или хотя бы приспособиться. Поэтому вот этого можно и пожелать. Сделайте хоть что-нибудь в плане изменений. Не можете меняться внутренне, хотя бы готовьтесь приспосабливаться. Вот это простое пожелание. Как минимум их признать. Да. Но...